Мы представляем нашу профессию природоохранное обустройство территории и в чем суть нашей специальности. В нашей специальности мы занимаемся разработкой чертежей, построением карт, планов местности, а также проектируем систему осушения и увлажнения местности. В нашей работе непосредственно на открытой местности нам помогают такие приборы, как теодолит и нивелир. Это нивелир, один из основных приборов, с которыми мы работаем. Он предназначен для измерения перепадов высот и расстояний. Работа на открытой местности подразумевает постоянное взаимодействие с приборами, их переноской и уход за ними, который так важен. С их помощью мы определяем расстояние до объектов, перепады высоты, низменности и возвышения для переноса на будущие планы. Построение будущих планов и карт – это очень важный трудоемкий процесс, который занимает много времени. Также в нашей специальности важную роль играют математические расчеты для работы в разных направлениях строительства. А ты вступил в агротех?